Итак, наступила весна, впереди дачный сезон, и это ли не повод поговорить об отоплении? Посмотреть на бахту, на ее эффективность, красоту, зарекомендовавшие надежность и другие потребительские качества, и лиру, наш натрубный конвектор. Или поговорить о чем-то другом. А поговорим мы о новинках салона каминов 2022 года, нашей красавицы и красавец, которые мы презентовали на этой выставке. Это печь-камин или камин. Я бы его назвал камином, потому что выглядит как камин, весит как камин. Называется он Маэстро. И наши маленькие бахтинки, которые как раз-таки идеально подойдут для отопления дач, загородных домов, беседок, может быть, гаражей, веранд. Да, по сути дела, все что угодно. Начнем с нашего красавца Маэстро. Я, когда его увидел, было очень интересно, как он будет работать. Когда я увидел его работу и посмотрел вот эту вот регулировку горения, я залип, наверное, минут на 40. Просто. Это невероятное управление огнем. Маэстро — это на итальянском мастер, то есть и это действительно мастер в управлении огнем. Какие элементы этого камина дают такую возможность? Ну, во-первых, это совсем другие планки, которые находятся сверху и снизу. Во-вторых, их прижим, который идет плотно по всему периметру. Верхняя планка и нижняя планка. Мы немного разобрали наш камин, то есть и основной его особенностью является полностью герметичная топка. То есть вот эта часть, это дно, оно посажено на герметик и достаточно плотно притянуто болтами. Опять же, все тот же зарекомендовавший себя зуб-отбойник, элемент такой же, как на бахте. На этом камине мы сделали вот здесь два небольших отверстия, для того, чтобы дополнительно прогревать вот эту варочную зону. Печь комплектуется шибером, выход дымохода имеет верхний, точно так же шибер перестанавливается на заднюю стенку. Диаметр дымохода идет по внутрянке 130, по наружке 150. Краска Синотерм, чугун ЧХ1, стекло Неокерам, вес 170 килограмм. И самое главное, это, наверное, его стоимость. На данный момент цена будет составлять 76 900 рублей за 170-килограммовый камин. И теперь плавно перемещаемся к бахтинке. Когда я ее увидел, вот честно влюбился с первого взгляда. Наверное, из всего ассортимента нашей продукции, ну вот она завоевала мое сердце полностью и на все 100%. Настолько небольшой, пропорциональный и оптимально подходящий для дачного домика печи я еще не встречал. Ни по весу, ни по габаритам, ни по своим эксплуатационным свойствам. Во-первых, она цельная, то есть у нее полностью цельная литая конструкция. А во-вторых, здесь серая пожертвовала всеми своими внутренностями для того, чтобы показать. Колосник, который идет точно такой же на атмосфере, колосниковое дно с перфорацией, позволяющее добиться горения по всей площади поверхности. Зуб-отбойник, который направляет пламя по боковым стенкам, вот по этим, дополнительно прогревая их. Здесь специальный топливный коллектор, пламя в него входит, получает дополнительное завихрение и уже идет в дымоход. Все те же шторочки-заслонки, которые мы привыкли видеть у бахты. Ручка является поворотной, что позволяет сделать притяжение. Ручка очень удобная и оригинальной формы. Небольшая полочка для того, чтобы зола не скатывалась. Ножки на болтовом соединении. Самое главное, цена на эту печь, ну, честно, она будет народной. То есть на данный момент это 37 900 рублей. Это на 10 тысяч дешевле, чем бахта. А по мощности она идет рассчитана примерно на 70-80 кубических метров.
это 35-40 квадратный домик при высоте там, от 2 до 2,5 метров. Она справится 100%. Очень эффективно и экономично.